приложение, когда только учительский телефон должен работать, интернет там через Wi-Fi или, может быть, он через вашего МТС, Билайн, я не знаю, какой-то провайдер. Вот. А учащиеся используют такие карточки. Я принес 10 штучек показать вам и расскажу, как это распечатать, это бесплатно. Вот. И в этом случае учитель так вот с помощью телефона сканирует. Да, вы знаете, видели это, да? А, вы знаете это, видели? Пликерс называется, совершенно правильно. Отлично. Вот. Пликерс, Пликерс. Вот. И у вас есть, вот мы картами покажем. И, значит, дело в том, что здесь хорошо, это то, что вы автоматизируете получение данных на свой компьютер и фактически можете их тут же перевести в Excel. Что не надо забивать, вот если вы дали бумажные, да, то надо собирать эти бумажки, потом надо сидеть, тут муж стоит над головой, надо это проверять, компьютер заносить, все, сколько времени уходит. А так, значит, моментально это все переходит в компьютер, и тут же вы можете это превратить как... Давайте сделаем так, вы можете в Wi-Fi зайти в этот? Ну, в принципе, если у вас есть другой какой-то интернет доступный вам, то он тоже будет работать, не обязательно Wi-Fi. Это просто кто не хочет свои данные тратить на то, что мы сейчас будем делать. Вот. Значит, давайте одну минутку на это посмотрим и дальше пойдем, потому что у нас времени на самом деле очень немного. Вы готовы? Да? Могу я закрыть? Нет пока? Закрываю. Жду. Можно, да? Давайте закроем. Вот. Значит, вот этот вот... Тут на русском языке переключиться как? Очень популярный ресурс, очень популярная программа, и почему-то очень нравится учащимся. Значит, веб-сайт такой kahoot.com. Kahoot.com. Значит, что нужно сделать для того, чтобы его использовать? Мы сейчас это сделаем, и будем даже работать с вами. Значит, вы должны создать свой аккаунт. Когда иду sign up, нажимаю sign up и создаю свой аккаунт. Для этого вы говорите, что я, например, учитель школьный. И вы можете просто взять и сделать этот sign up с помощью Google аккаунта, если у вас есть, или с помощью имейла, и там ничего, так сказать, никаких личных данных вводить не надо. Вот, но у меня он есть, я сейчас попробую, если не забыл. Вот так как я уже создавал аккаунт, я просто сделал логин. И здесь сейчас мы с вами создадим квиз и поработаем в этом квизе. Но мне нужна будет ваша помощь. Вы мне будете подсказывать какие-то вопросы. Вы же учителя все, правда? Вот, вы мне будете подсказывать какие-то вопросы. Я их буду печатать. И мы с вами ответы возьмем один правильный, а 2-3 там ответа неправильных, но близких к правильному. И потом запустим эту программу и посмотрим, как все это будет работать. Давайте, значит, вот я сейчас иду. Первое, смотрите, вот то, что у меня уже есть. Я написал вот мои Kahoot, и вот у меня есть, например, там по fractions, по моим любимым. Вот. Что вы думаете? Flip lessons и так далее, и так далее. Вот. Если же вы хотите, например, взять и посмотреть, что уже сделано другими, у вас нет времени делать их, да? То вы можете написать find Kahoot
и говорит, например, ну найди мне, давайте, decimals. Decimals это десятичное по-английски. И вот уже видите, тут другие учителя создали такие вещи, такие квизы, тесты по десятичным дробям. И вы можете просто взять и их использовать. Но так как они все на английском языке, это американский ресурс, вот, мы их не будем использовать, потом дома можете попробовать, если хотите. Вот. А мы с вами сделаем другое. Мы возьмем и создадим новый, совершенно новый квиз. Вот. Я нажал вот здесь внизу, тут перекрывает просто вот это вот окошечко, оно перекрывает новый Kahoot. Значит, вот я его нажимаю и говорю, что я хочу, квиз. Ну давайте создадим квиз, новый квиз. Вот. Значит, я нажимаю на новый квиз и какой-то надо заглавие дать. Теперь ваш ход. Скажите, о чем мы будем делать этот квиз? Выбирайте сами любую тему, дайте мне какую-то тему этого квиза. Вот. О погоде? Пойдет, отлично. Вот, значит, погода. Я сейчас по-русски буду писать, так, чтобы все было нам с вами понятно. Погода. И здесь мы можем написать какое-то пояснение этому квизу, да? Например, так, мы попробуем угадать погоду. Значит, здесь по-английски называется, что это будет видно всем. Оставим видно всем, но какие еще есть опции у нас? Так, это... Ну, меня перебросило. Куда ты ушел? You haven't saved. Restore. Так, видно всем. Да, оставим это видно всем. Язык английский. Нет, мы возьмем русский язык. Вот он, русский язык. Так. И здесь мы можем выбирать, можем не выбирать, но мы скажем, что участники это школа. То есть мы делаем для школы. Вот, но не обязательно. Credit resources. Что это значит? Это значит то, что мы должны уважать интеллектуальную собственность. Если мы берем какие-то данные с интернета, а эти данные, например, опубликованы каким-то автором, или даже мы не знаем, что автором, но интернет есть какой-то веб-сайт. Эти данные мы берем сюда, кладем, да? То хорошо просто написать, что данные заимствованы вот с такого-то веб-сайта. Или данные принадлежат там доктору Смирнову, условно говоря, в такой-то опубликованной, в такой-то работе. То есть вот это вот имеется в виду credit resources. Вот. Значит, дальше мы можем сюда добавить, какое-то видео, если захотим, из YouTube. Каким образом? Ну, вы нашли какое-то видео в YouTube. Давайте я сделаю. Я думаю, что мы попробуем успеть. Вот иду в YouTube. Я вижу, что тут есть YouTube. Вот. И просто напишу погода. Погода. Погода на неделю. Так, найдем какую-то штуку. 4 минуты, 2 минуты. Ой, это нехорошее. Лето вот это вот возьмем. Вот. Здравствуйте, друзья! Хорошо. Вот, и возьмем вот это вот веб-сайт. Просто я его беру, копирую. И дальше уже иду в мой Kahoot. И вот сюда ее вставляю. То есть вот это видео будет частью нашего квиза. Мы можем сделать какое-то, добавить какую-то картинку, если мы хотим. Или же загрузить с интернета, или же найти на компьютере, если уже сохранено. Да? И говорим, хорошо, пошли вперед. Пошли вперед. Кастомайз Kahoot, то есть сделай его как бы под себя сделать с различными картинками на обложке. Вот. Но мы не будем этим заниматься сейчас. Вы понимаете, что картинку можно любую там сделать, да, по погоде? Я скажу, может быть, потом. Вот. И вот мой первый вопрос. Значит, смотрите. Заглавие у нас погода. Пояснение. Попробуем угадать погоду. Для всех будет видно. Это наше. И теперь создаем первый вопрос. Мой первый вопрос будет такой. Какая погода в Сыктывкаре? Окей? Какая погода в Сыктывкаре? И дальше я даю время ученикам на подумать.
То есть сколько у них будет времени думать над этим вопросом. Давайте будем считать, что у нас очень умные ученики. Я им дам 10 секунд. 5, давайте 5 секунд. Давайте 5. Ну, 10, первый вопрос давайте 10. Вот. Мы можем какие-то еще дополнительно призовые очки дать за это. И вот здесь у нас есть 4 возможных выбора. Я скажу здесь. Первый выбор. Погода жаркая. Жаркая в Сыктывкаре погода. Так, теперь я здесь скажу нормальная. Здесь мы скажем, что она холодная. А здесь мы скажем, что она ужасная. Дождливая. Давайте дождливая. Какой правильный ответ? Давайте выберем правильный ответ. Дождливая бесконечно. Значит, в этом случае, как учитель, мы должны, видите, галочка. Нажимаю эту галочку, она зелененькая сделалась. Вот этот ответ у нас будет правильный. Вот. Опять же, здесь нас спрашивают, где-то ты откуда-то брал эти данные, у кого-то ты списал или нет. Да? Вот. А вас как вот зовут? Да. Марина. Вот я хочу сказать, что подсказала эту идею Марина. И поэтому здесь вот я пишу, что по совету Марины. Вы поняли, да, что значит credit resources? По совету Марины. Вот так вот. Хорошо. Дальше. И мы можем добавить сюда видео, можем добавить сюда картинки. Ну, давайте какую-то картинку. Есть здесь интересно или нет какие-то изображения. Сюда. Что у нас похоже на Сыктывкар? Ну, наверное, вот цветочки вот такие вот сделаны. Вот будут у нас такие цветочки. Вот. И потом я иду на следующий вопрос. Итак, мы о погоде. Вот у нас, видите, первый вопрос будет вот такой вот. Какая погода в Сыктывкаре? И вот такая вот картиночка там будет. Теперь мы добавляем следующий вопрос. И спросим, а какая же погода в Хьюстоне? Какая погода в Хьюстоне? И время мы на это отведем. Ну, давайте сделаем 5 секунд тоже. И нам надо 4 ответа. И я сейчас спрошу доктора Эджентона. We are trying to create a quiz about weather in Houston. What do you think? What choices can we put here? For example, what is the weather in Houston? What would be your answer? Astros. Okay. Значит, доктор Эджентон мне говорит название бейсбольной команды. Ну, это нормально, мы же это и хотим запутать. Astros. Окей. Я считаю, что погода в Хьюстоне жаркая. Вот, я сейчас поменяю на русский язык, напишу hot, very hot, in Russian, жаркая. А здесь доктор Эджентон мне говорит родео. Родео — это такое мероприятие, где скачут ковбои на лошадях, фермеры привозят своих породистых коров, там поросят. Очень интересно. Вот, но мы его поставим сюда. Сейчас напишем родео. Как ответ. Вот. Ну и третий, последний вопрос. Давайте кто-то из вас, может быть, подскажет мне, какая же погода все-таки в Хьюстоне? Как вы считаете? Давайте ответим так, не знаю. Пока не знаю. И вопрос, правильный вопрос будет, да не знаю. Например. Или жарко. Давайте жарко, чтобы более корректно. А может быть 2. Смотрите-ка, 2. Можно правильным, правильно? Смотрите, мы можем, оказывается, сделать 2 правильных. Давайте оставим так вот. 2 правильных. Вот. И еще один давайте сделаем про погоду. Просто чтобы у нас он был. Добавим еще один вопрос. Кстати, мы забыли здесь добавить картинку. Вот я нажимаю на этот карандашик, что буду редактировать, и скажу, что мне надо сюда картиночку добавить про Хьюстон. Но Хьюстон находится недалеко от Мексиканского залива, поэтому я вот морскую такую поставлю картинку. Вот она будет нам что-то говорить там про Хьюстон. И теперь я иду на следующий вопрос. И у нас следующий вопрос будет от вас. Какой вы хотели бы вопрос задать?
Тема наша – это погода. Изменится ли погода? Отличный вопрос. Марина, вы... Да, вы очень хорошо. Изменится ли когда-либо погода? Изменится ли погода? Вот такой мы поставим вопрос. На это мы дадим подумать 10 секунд, побольше, потому что никто ничего не знает на эту тему. Вот, и давайте здесь сделаем просто «да». Никогда. Никогда. Дальше мы идем. Нет, ну хорошо, давайте нет. А здесь не знаю. Не знаю. Вот таким вот образом. Какой правильный ответ? Выбирайте сами. А? Конечно, да, изменит. Давайте. Завтра солнце будет, увидите. Просто мы не распаковали еще чемоданы все. У нас в одном из чемоданов оно есть для вас, солнце. Так, ну вот. Значит, мы создали 3 вопроса по теме погоды. Хорошо? Сейчас ваша задача будет следующая. Вам надо будет... Давайте я начну, и тогда легче будет. Я иду следующее, next, и говорю сохранить. Вот здесь вот вверху сохранить, да? Говорю сохранить. Вот. Он сохранен и уже опубликован. А сейчас я говорю, давайте его запустим. Запустим. И смотрите, что происходит. Когда я запускаю этот тест, вот он у меня погода, я ему говорю, мы будем работать в классическом таком формате, player с плеером, а если, может быть, еще командный такой, команда с командой. Вот. Ну и говорим классически, чтобы нам было попроще. И появляется вот какая вещь. Значит, готовы? Да, готовы. Вот. Теперь он соединяется с интернетом. Здравствуйте, друзья! Вы с вами Мария Романова. Мы ставили, да? Сегодня я расскажу вам о погоде на лето 2018 года. В последние годы погода настолько быстро меняется, что прогноз и на следующую неделю не может быть точным на 100%. Летняя погода будет очень и очень неоднозначной. В этом году календарное лето и фактическое не совпадут. Летнее тепло начнет поступать лишь в конце июня. Самые высокие температуры придут в августе. Количество осадков также будет неравномерным. Очень много воды прольется в июне, причем дожди будут мощными с грозами. Зато август станет одним из самых сухих месяцев года. Среднемесячная температура летних месяцев будет на отметке плюс 21, плюс 23 градуса. В отдельные дни будет очень жарко, до плюс 30. В другие дни, наоборот, будет резкое снижение, до плюс 15. На сегодня все. Подписывайтесь на мой канал. До новых встреч. Ну вот, а сейчас вам надо пойти в интернет. Здравствуйте, друзья! С вами Мария Романова. Сегодня я расскажу вам о погоде на лето. Значит, сейчас нам надо с вами идти на веб-сайт. Здравствуйте, друзья! С вами Мария Романова. Сегодня я расскажу вам о погоде на лето 2018 года. В последние годы погода настолько быстро меняется, что прогноз и на следующую неделю не может быть точным на 100%. Летняя погода будет очень и очень неоднозначной. Старт она сразу же выбрасывает. Ну хорошо, значит, у нас есть 4, я потом вам расскажу, у нас есть 4 игрока сейчас. Вот, он пошел, да, какая погода в Сыктывкаре? Значит, что происходит? У вас 8 секунд, нужно ответить. Значит, 3 человека ответили, что нормальное, 1 человек ответил, что будет жаркое. Никто не сказал, что холодное и дождливое бесконечно. Вы настоящие патриоты своего города. Значит,
мы идем в следующее и смотрим. Маргарита набрала 541 очко. То есть она лидирует сейчас. Вот это игровая компонента, которая появилась там, да? Вот. Еще у нас есть 3 плеера. Вот, у них пока 0 очков. Давайте идем в следующий вопрос. Значит, как поучаствовать? Для того, чтобы поучаствовать, надо использовать код, который был в самом начале, и зайти на веб-сайт, называется get.get Kahoot. И там вас запросят поставить этот код, вы наберете этот код, и потом спросят ваше имя. И вы поставите имя, тогда уже будете официально как бы в игре. Вот. Дальше идем. Следующее. Какая погода в Хьюстоне? Три человека сказали, что жаркое, а один человек сказал, да не знаю я пока. Вот. И посмотрим, кто же у нас сейчас в лидерах. Маргарита просто непобедимая, да. У нее уже 1376 очков, а 3 остальных участника, вот они расположились в такой очередности. И последний вопрос. Изменится ли погода? Все 4 участника сказали да. То есть вот мы сейчас с вами сделали быстренько тест, квиз, вернее, не тест, а квиз. И 4 человека попробовали ответить на эти вопросы. Вот. Сейчас мы посмотрим результаты и определим, кто победил. Вот ученикам нравится то, что это соревновательный элемент, им нравится то, что это есть какая-то музыка, какой-то такой интерактивный. И вот вы видите, значит, 1 место, 2 место там, и 3 место. Вот. И потом мы можем пойти и сказать, ну дайте мне результаты, здесь как раз есть очки там и все прочее. И можем или новую игру сыграть, или снова повторить то же самое. Значит, для того, чтобы вам просто те 4 человека не знают, как туда попасть, а для того, чтобы другим показать, я сейчас покажу. Вот когда мы создали этот квиз и запускаем его, то надо идти get Kahoot. Извиняюсь, Kahoot, и надо Kahoot it, я сказал Kahoot it. Я сказал get Kahoot. Kahoot. .it. Да, вот Kahoot it. То есть ученики должны идти сюда, kahoot.it. И после этого им предложено будет ввести вот этот пин. А потом они скажут Enter. Давайте я сейчас вернусь на наш квиз, который мы с вами создали. Так, и пойду туда и уберу эту Маргариту Романову, которая мне сейчас мешала. Вот погода, значит. Значит, погода. Отредактировать. Отредактировать самое начало. Я убираю этот линк, который был, чтобы этого видео не было. Вот и скажу, пойдем вперед, сохранить, играть. Будем считать, что это мы классический вариант. Вот. Готовы. И вот этот вот код, смотрите, вот этот код, он дается учащимся. Учащиеся должны этот код занести сюда. Давайте я сейчас вернусь. Вот он, этот код. Копирую его. И ввожу. Если я как ученик, но это нужно делать на смартфоне, на телефоне или на планшетнике. Он спрашивает имя. Вот, мы, например, напишем доктор Эджингтон и говорим вперед. Доктор Эджингтон уже зарегистрирован как участник игры.
Какие есть вопросы? Очень простая программка, но да. Значит, выигрывает тот, который ответит как быстрее всех, но при этом ответит правильно. Цель, почему это называется игра? Потому что есть соревновательный элемент. Вы должны опередить своего соседа, напарника, партнера, как угодно. Вот. И при этом дать правильный ответ. Не, ну мы же сами их создавали. Вы можете ученикам велеть, сказать, можете сказать ученикам, вот тебе веб-сайт, вот мой, значит, пароль, или там, если вы хотите дать, вот, или можете им сказать, принесите мне вопросы. Каждый из вас должен принести мне 2 вопроса по такой-то теме, и при этом каждый из вас должен мне дать правильный ответ 1, 2 или 3 неправильные. То есть они уже сейчас, в этом процессе, они должны будут найти, во-первых, сформулировать вопрос. Во-вторых, они должны будут найти правильный ответ. Смотрите, что происходит. То есть, опять вот то, о чем я говорил, да? То есть они начинают заниматься уже каким-то действием. Они начинают мыслить. Вот. Не то, что сделали для них, и давайте нажимать вперед. А вот то, что они начинают... А потом все вместе создали этот квиз, и можно в него сыграть. Вы можете что-то изменить, скорректировать и так далее. Но это вот, я не хочу сказать, что это очень хорошая вещь. Нет, это спорная вещь. Кому-то она нравится. Иногда учителя, в основном учителя ее применяют для текущей оценки знаний. Например, когда они видят, что надо немножко как-то оживить класс. Ну и просто посмотреть, насколько ученики понимают или нет. Не выставляют оценки. Но учащимся нравится, например, вот именно соревновательный элемент. Вот эта музыка, которая нам не понравилась, она им, наоборот, так сказать, их будоражит чуть-чуть. Вот. И они... А учитель видит, значит, как идет дело. Вот. То есть вот одна из таких программ, которая достаточно активно используется учителями и учащимися. Сейчас у нас осталась 1 минута. Что мы будем делать? Ну хорошо, давайте закончим. Действительно, не будем нарушать график. У меня еще будет там пара выступлений, я думаю. Если вам будет интересно, я покажу вам 2 более качественных ресурса. Это был самый простой. Более качественных ресурса. Один из них вообще очень хороший. Называется Nearpad. Я не знаю, вы слышали про него или нет. Я сейчас наберу. Nearpad. Вот то, что мы делали, это метод выборочных ответов. Это квиз. Ученики могут гадать. И вы ничего тут с этим не сделаете. Вот. А Nearpad, там он позволяет не только не гадать, а он позволяет ученикам даже рисовать на своем смартфоне. И все будет видно на экране. И другие учащиеся могут принимать участие и какие-то вводить свои пояснения или корректировки. То есть это очень такой интерактивный процесс происходит. И помимо этого также там может быть включен компонент обучения. Не только проверка знаний, вот как здесь простой квиз, да, но и обучение. Значит, я сейчас вам запишу, вернее покажу его прямо здесь. И вы увидите. Мы сейчас его уберем. Давайте это закроем, чтобы не путаться. Не. Можно. А я вам испорчу трансляцию, извините, пожалуйста. Видно, да, как он пишет? Nearpad. Вот. Очень сильный ресурс, очень интересный. И позволяет именно вот такую интерактивную работу с учениками осуществлять. И они работают на своих смартфонах или же на планшетниках. Если вы посмотрите, там на английском языке, конечно, но если вы посмотрите, то я думаю, что вы легко разберетесь. Если у нас будет время, то я вам покажу это в каком-то из других наших
встреч. Вот. А вот эта вот штука, это то, кто-то из вас уже знает. Это когда ученикам не разрешается, или вы не хотите, чтобы они использовали свои телефоны. Ну, например, они хотят вместо того, чтобы что-то делать, они там берут и в Одноклассника, это ВКонтакте идут или еще куда-то, музыку слушают. Вот. Значит, или в сельской школе, в отдаленной школе, там, где интернет только у учителя, потому что у него интернет идет от Билайна, там, например, да, в школе вообще нет интернета. Значит, вот ученику даются такие вот карточки, я вам пошлю, вы посмотрите. Значит, на карточке есть номер, Когда вы создаете класс, то вы просто копируете свой вот этот вот лист учащихся с одного, 1, 2, 3, 5, 10, и копируете его в эту программу. И он присваивает номер в соответствии с тем номером, который у вас был в вашем перечне. Вот, и, например, вот это вот 9-я карточка. Это карточка номер 9. Вот, значит, будем считать, что я ученик. Вот, я ее взял, а у вас, как у учителя, написано, что это Андрей Коптелов. 9. Вы даете Андрею Коптелову именно номер 9. Вот здесь вот номер 9. Видите, да? Вот. Кто-то другой, значит, у него другой номер. Не повторяющиеся номера нету. Максимально можно 40 карточек распечатать не бесплатно, сколько угодно раз. Вот. Мы обычно как делаем? Распечатываем, заламинируем и используем. Вот. И штука такая, опять же, метод выборочных ответов. Очень, кстати, спорная штука, но тем не менее, вот, чтобы автоматизировать получение ответов и как-то, так сказать, разнообразить занятия, то вот такая вот это дается карточка ученикам, и выводится вопрос и 4 ответа. А эти ответы обозначены буквами A, B, C, D. И вот если, когда вы посмотрите, я вам пошлю, вы посмотрите, вот здесь вот эти буковки. Буковка A, B, C и D. Если, например, я хочу ответить B, я поворачиваю эту карточку вот так. И вот моя B сверху. Вот так, да? Видите? И ученик держит. А учитель берет смартфон, у него тоже эта программа запущена на смартфоне, и, значит, говорит сканировать. И вот так вот просто двигать. И он тут же автоматически видит имена своих учеников. И зеленый или красный цвет. Если зеленый, например, Катерина ответила правильно. Красный, Миша неправильно ответил. Тут же видит. Потом, если он захочет, он покажет это ученикам, обсудит вопрос. Но как бы автоматизация происходит такая, что все ответы автоматически сохраняются на компьютере. Вы можете сохранить это в Excel или там в любое другое приложение, которое вам удобно. Вот. И потом эти карточки просто собирают, там, учитель или ученику поручают. И в другой день еще раз можно делать. То есть это и технология, и в то же время не технология. Ну, как бы один только телефон, который использует учитель. Но, как мы иногда делаем, берем и ученикам говорим: иди сюда, Джани, иди сюда, давай, ты будешь учитель, ты сканируешь. Вот и он сканирует, все это видит, уже чувствует себя серьезным человеком, ответственным. Вот, начинает задумываться, у кого-то, оказывается, ответ такой должен быть. Вот. То есть вот такие вот небольшие инструментики, которые позволяют оживить учебный процесс и в то же время немножко сохраняют время учителя за счет того, что сохраняется. Не надо проверять, вводить вот это вот все. И в то же время вот эти устройства задействованы именно в таком образовательном процессе. Ну, это коллеги, только ты поблагодарим Андрея. Да, спасибо большое. Извините. К сожалению, время у нас вышло. Много интересных инструментов еще существует. Я думаю, на наших последующих мероприятиях Андрей успеет еще нам что-нибудь показать и рассказать. Да, так, дальнейшая наша работа пойдет на 4 площадках. Обратите, пожалуйста, внимание. Дискуссия «Классный час» для категории наших молодых педагогов пройдет в 217-й аудитории. 217-я аудитория, Попова Ванда Цветановна вас там ждет. Круглый стол «Проблемы воспитания учащихся в школах, функционирующих в неблагоприятных условиях и средства их решения» пройдет в 204-й аудитории. Это на 2-м этаже. 217-я тоже на 2-м этаже. Модель профессиональных педагогических сообществ будет обсуждаться в 218-й аудитории. Панорама онлайн-платформ и последующее за ней мероприятие под названием «Истоки демократии и народного образования в США» пройдут в 102-й аудитории. Уважаемые коллеги, у нас буквально несколько минут для того, чтобы перейти в другие аудитории. Классно, это отлично. Может быть, на каком-то при встрече еще в эти дни я вам покажу. Самый лучший, Нерпат, это самый лучший.
Не за что.